Гушетие неразрывно связано с назранием, городом-символом, городом-тружеником, городом-созидателем, городом, в котором изданы живут благородные и гостеприимные люди, старое, доброе назрань. Каждый из побывавших здесь гостей неизменно подчеркивает особенную атмосферу доброжелательности и уважительного отношения к себе со стороны горожан их высокую культуру и организованность. Наверняка такими и видел Назрановцев много лет спустя Уасха Асхакасов, основатель Назрани, переселившийся сюда из селения Ангуш. Он первый поселился на берегах матери Назрани, приведя с собой предназначенного для жертвы белого быка. Когда Уасха Касл, согласно преданию стал молиться, бык сам стал на колени и с небо полил дождь что, по мнению ингушей, было проявлением милости свыше и служило предзнаменованием, что эта местность не будет занята врагами. Так и оказалось. Несмотря на многочисленные попытки врагов отнять занятую им землю, Кастхон ни разу не дал им такого шанса, и врагам пришлось с этим смириться, а ингуши Секаясь в город, начали постепенно обживаться в Назрании, бережно передавая поколение в поколение культурные, нравственные и духовные ценности, благополучно дошедшие до наших дней. Они верили, что город будет, верили, что Акасты есть. Ведь не зря символом Назрания является это жизнестойкое, как и весь индусский народ, дерево. Сегодня Назрань по своей сути интернациональный город. Здесь в дружбе и согласии проживают представители разных национальностей, среди которых русские, армяне, татары, казахи, украинцы, осетины, таджики, грузины, узбеки, чеченцы и другие и многие из них коренные награмотцы, воспитавшие здесь не одно поколение. Они наравне со всеми вносят свой посильный вклад в развитие назрани, а значит и всей Ингушетии, работая в различных сферах, приумножая ее славные традиции и культуру. Я живу в Назрани очень давно, уже почти 30 лет. я веду диаспору, уже 7 лет веду свою диаспору. 10 лет я здесь предприниматель. Я у меня маленькое кафе. Я очень люблю людей, люблю свою работу. Люблю Ингушетию. у нас маленький город, но все равно он такой компактный, такой приятненький и хорошие люди, добрые. Я хочу поздравить с ним с днем города, пожелать счастья, мира, добра. Чтобы никогда в жизни они не видели войны. Я пожелаю всем Опять я опять все течет, все изменяется, говорили древние. В последние годы в Назране происходят такие разительные изменения, что отрицать это может разве что не зрячи. Если раньше город был хаотично застроенной территорией, состоявшей из низких, не всегда эстетически выглядящих домов и беспросветного бездорожья, то сегодня его просто не узнать. Все так преобразилось, очень красиво, хотелось бы очень поблагодарить правительство за то, что у нас такие качественные. И эти перемены подсознательно подталкивают людей к ответственности, к более высокой культуре поведения и вызывают у них гордость за свой город, свои корни. Если раньше кто-то смог швырнуть мусор на землю, то теперь этого не позволяет делать совесть, потому что в основном в своем мы научились ценить чужой труд. А для работников ЖКХ руководство в республике делается все, чтобы они могли качественно выполнять свои функции. Мы для города Назани закупили технику для нужд ЖКХ. 80 техник мы закупили. Два полимушных канады, три мусоровоза, два эскалатора на базе английского производства и один барьерочный тракт, для очистки барьеров. Что и говорить. Неузнаваемо изменился облик города. Добротные остановки, тротуары для пешеходов, зеленые насаждения. Прекрасно, и цветы, и деревья, и все-все так красиво, прям аж глаз радуется. Облегченно вздохнули и водители, которые долгие годы тяготились с состоянием дорог и их узкостью, вследствие чего аварии случались чуть ли не каждый день. На сегодняшний день, друзья, мы поставили новые световоры,

На проспекте Базуркина строится жилой элитный комплекс премиум класса, который планируется возвести к концу 2013 года. Такие же работы ведутся по улице Московской и северо-западном микрорайоне. Отметим, что названные объекты строятся за счет привлечения частных инвестиций. Здесь идет строительство жилого комплекса. На 222 квартиры. Он расположен по улице Московской, пересечения с Кавказской. Это объект составляет собой в девятиэтажные здание на 22 квартиры. Дом для названия улучшенной планировки с улучшенным фасадом. Вот. Здесь э, улучшенное благоустройство, подъезды с обоих сторон, значит, фонтаны, предусмотрены подземная стоянка на 130 автомашин. Полностью на первом этаже детский сад для жителей. Вот, спортивная площадка, Огромный объем работ ведется из- за счет государственных инвестиций в жилищное строительство. Долгие годы люди не могли даже мечтать о том, что они когда-нибудь смогут покинуть аварийное жилье и переселиться в современные дома. Сегодня это стало возможным благодаря региональной адресной программе переселения граждан из аварийного жилья за счет средств фонда реформирования ЖКК России. Завершено строительство многоэтажных домов в Гамурзиевском и Центральном административном округах. И это далеко не полный перечень того, что делается по линии строительства жилых домов. Можно к августе? Нужно даже, заходите. Спасибо большое. Скажите, а давно вы здесь живете? Да, можно сказать, коренастя. Я с четвертого года живу в Натране. Вы жительница же нового этого дома? Да. да приехали? Да, вот полтора месяца. Как. А можно посмотреть? Можно вот даже проходить. Очень даже, очень даже благодарим. Не знаю даже, как сказать еще. Там... А сколько у вас комнат? У меня двухкомнатная квартира. Жили в да. ну, а жилье тоже Да. нас сейчас условия лучше? Лучше, намного и расширено. У нас там коморта была, кухня. Сейчас пройдите, посмотрите. Ну, давайте как посмотрим вашу Конечно, У меня теперь кухня большая, я могу гостей встречать. Могу со семьей сидеть. А то раньше совсем маленькая была, мы два человека и умещались в кухне. Хотелось бы выразить благодарность главе республики за то, что он создал такой уют. И мы очень рады. И все жители этого дома рады. Я лично переехала. как нам вручили ключи. С 23 июня я лично проживаю в этой квартире. Мне нравится все. За все спасибо всем, кто был задействован в этом деле. Начиная от Путина, Медведева, Евкурова, Чилиева и всех остальных, и мэрии, и, и центральный муниципальный округ. Кто бы не был, кто, кто строил и заказчиком и подрядчиком, всем спасибо. Я лично довольна. У меня уютная, красивая квартира. Я довольна всем. Не остается без внимания и капитальный ремонт многоэтажных домов что приятно радует власти, и гостей и жителей города. говоря уже о многочисленных заменах водопроводов, трансформаторов, линии электропередач, расширении и укладке новых дорог с проведением тротуаров, строительстве спортивных сооружений, детских садов и площадок, торговых центров, пожарных депо, водозаборов, замене дорожных знаков.

Мы сидели с 80-го года, перебои были постоянно с водой. Утром, днем воды нету, вечером и ночью вода идет. И вот, так вот пришли ребята, вот я скажу за них, дал. спасибо им за все, что они нам сделали. Вот Тунгоеву, Алихану, его Хавашу, Чириву, Рашиду. Я даже рада за таких ребят, нам поможет таких ребят, конечно что за, за, на, за наши люди болеют. И последнее, вот за последнее время вот этот дом, это старый дом, это всем, наверное, понятно. У нас очень большие изменения. Нас, насколько, для нас это большие изменения. Вот нам проложили, козырек нам сделали. Мы даже своих детей боялись, что это все наши дети упадет. Большое спасибо нашему. И в саду, и в за которую он вот команду. числу самых заметных событий следует отнести и строительство аллеи памяти и славы на территории все того же Натарковского административного округа. Но ее величие не только в отличном архитектурном исполнении, но и в сохранении многовековых традиций ингушского народа, его истоков, героического прошлого и настоящего. Память и слава. Вот чем мы должны отблагодарить всех тех, кто стоял у истоков создания нашей государственности. У вас вот, вот Кашмаш. Здесь покоятся жертвы трагедии осени 92-го года. И одной из первых задач, которую поставил перед собой герой России, глава республики Юнузбек Бамадгеевич Евкуров, благоустроить кладбище. Сегодня эта задача выполнена. Это дань уважения всему народу, родным и близким тех, кто здесь похоронен. И горькое напоминание всем. Война не рождает сыновей, она их забирает. Конечно, и это, к сожалению, факт. Почти всегда на фоне преобразования и больших перемен малозамеченными остаются проблемы малоимущих слоев населения. Но в Назаре, быть может, впервые за долгие годы взялись изменить обстановку радикальным образом. И в первую очередь это касается детей. Всего за 9 месяцев текущего года в Израиле было выявлено и поставлено на учет 40 малолетних детей, оставшихся без попечения родителей. И все они не остались без должной материальной и моральной поддержки. 33 вековка устроены в семьи, а семеро установлены. На сегодняшний день материальную и иную помощь получают малообеспеченные семьи. семья. в коридоре, лахтерство, мэрик, سپاسکه د حقมาย نه یار سم کډه او مونار یار څه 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 راز مې حيات څنګه الهام وکړي حتی رستم ګو الهامې خاطر څنګه قال الحمدري <سؤال> فیش درشه بیا خمیر وو فیا کا د فن اې ټول کی حدا له و حتی ګتخصو خار وخص خاطر د شخص خار مې ناتې یی خېسې او چر حقاتې سدا چې خچ خصو مو اخی خص و دې خصصو نه نه تو چې مې مو حکیمو سګمو و دې خصصو

Заводской сквер. Сегодня его не узнать. Полностью заменено покрытие тротуаров, установлены новые скамейки, проведено освещение и вообще изменился сам его вид и аура после проведенной реконструкции. Огромные амфитеатры построены на территории Носоходского административного округа и предназначены для проведения различных мероприятий, что существенно снизит нагрузку на дворец культуры, выполнявшего эту нелегкую миссию на протяжении многих лет. Назад часто становится местом проведения культурно-массовых и спортивных мероприятий. Соскучившиеся по досугу горожане охотно посещают и театры, и различные аттракционы, и цирковые представления приезжих артистов, и выступления звезд российской эстрады, и спортивные состязания. Словом, вряд ли в названии осталось место, до которого и руководство Республики и администрации не сделали. Город настолько расширился и благоустраивался, что даже сам глава республики не смог скрыть своего явления и восхищения после прыжка с самолета на парашюте и удачного приземления на территории Месопорского административного округа. Как вы наблюдали Ингушетию сверху? Великолепно. Я не, не думал, что город назад такой большой. Просто не ожидал, что такой большой наш город. Назад. 12 месяцев будут, я не скажу большие изменения, но и у нас будут. У нас а, появятся новые дома, новые проспекты, улицу будут обнадять. Город будет озеленен, центр состояния города будет приведен порядок. Город на будет свой часто, большие дома, многоэтажные дома, с лифтом, ну как положено. Вот планируем, что город на грани, город на Пусть скоро похож на европейский город. По-другому не может быть. Я так думаю. город милый, ты душе даруешь силы, ты нас как так утра рань. Ты любовь и моя и песня, ты прекрасней поднебесья. мы отныне будем вместе, милая моя ран. Как светлая, как любима, так твое прекрасное имя, о нас принять сердца дам. Разве я тебя забуду, если ты Подобно чуду, ты везде за мной и всюду, милая ноздра. Я хочу, чтобы эти улицы Век мне соды не тоснули, ветер ты мою назрань не рань. Ласка ее все чаще, дабы будет мне бояться. Да чего же ты прекрасна, милая на я Я покой твой не нарушу, я даю тебе всю душу, на меня приветливо ты глянь. И забота, и забава, и мечта моя, и слава, да чего ж ты величала, милая на